Вы когда-нибудь задумывались о существовании Земли, где древние руины предшествуют самой истории, где море служит не просто фоном, а ежедневным местом встреч, словно общая гостиная для всей деревни, и где женщины продолжают воплощать силу и грацию вечных богинь? Добро пожаловать в Грецию! Это не просто туристическое направление, это живая мозаика мифов, красоты и безграничного восхищения. Приготовьтесь открыть для себя 15 удивительных фактов об этой исключительной стране. Ваше захватывающее путешествие начинается прямо сейчас. Номер 15. Брукамош. Греция – земля богов, расположенная в юго-восточной части европейского континента. Она является родиной одной из самых выдающихся цивилизаций древности, известной своей эпической историей, захватывающими дух пейзажами и глубоко укоренившейся культурой. Греция занимает площадь около 50 960 квадратных миль, что немного меньше американского штата Алабама. Это страна, насчитывающая более 6000 островов, из которых примерно 227 обитаемы, поражает разнообразием ландшафтов. Здесь можно увидеть суровые вершины гор Пиндус и залитые солнцем пляжи Средиземного моря, где сухое жаркое лето сменяется теплой влажной зимой. Климат Греции уникален, сочетая в себе черты средиземноморского и умеренного поясов, что делает ее привлекательной для посещения в любое время года. По оценкам на 2025 год население Греции составляет около 10 миллионов человек, причем более 90% из них являются этническими греками. Греческий язык является одним из древнейших языков в мире, его корни уходят в прошлое на 2800 лет. Туризм остается мощным двигателем экономики страны, обеспечивая почти 20% валового внутреннего продукта и привлекая миллионы туристов ежегодно, особенно из Европы и Соединенных Штатов Америки. Кроме того, Греция славится своим судоходством, которое играет важную роль в мировой торговле и логистике. От вечных руин до умиротворенных прибрежных городков Греция подобна живой книге, где каждая глава увлекательнее предыдущей. Ее богатая история и культура оставили неизгладимый след в мировой цивилизации, вдохновляя поколения художников, писателей и мыслителей. Номер 14. Древняя деревня, погребенная 3500 лет назад. Вы думаете, что Помпеи – единственный древний город, уничтоженный извержением вулкана? В Греции есть свое скрытое чудо – Акротири. Этот процветающий город на острове Санторини был погребен и удивительно хорошо сохранился на протяжении более чем 3500 лет. Примерно в 1600 году до нашей эры мощное извержение накрыло город толстым слоем пепла. Но вместо того, чтобы разрушить его, пепел стал защитным покровом, сохранившим поселение сквозь века. Когда археологи начали раскопки, они были потрясены увиденным. Они обнаружили двухэтажные дома с балконами, красочные фрески, полностью оборудованные кухни и даже каменные туалеты в рабочем состоянии. Но больше всего ученых поразила передовая система водоотведения, двухтрубная система канализации с отдельными каналами для чистой источной воды, опередившая свое время на целые века. Инженерные решения, примененные в Акротире, демонстрируют высокий уровень развития древнегреческой цивилизации и ее глубокое понимание принципов гигиены и комфорта. Каменные трубы были построены с точным расчетом. Они использовали силу тяжести, работая без насосов и электричества, и служили целым поколением. Акротири – забытый шедевр, восставший из вулканической тишины, чтобы рассказать о гениальности древней цивилизации. Номер 13. Греческие богини. Прогуливаясь по залитым солнцем улицам Афин или Санторини, легко почувствовать себя героем мифа. Повсюду встречаются женщины, словно сошедшие со страниц легенд. Им не нужно много макияжа, чтобы привлекать внимание. Густые волосы, глаза цвета моря, загорелая кожа, белоснежные плессированные платья, кожаные сандалии ручной работы и шелковая лента на талии. Но дело не только во внешности. Это и философия жизни, известная как кипхи, искусство жить глубоко и с радостью. Эта философия пронизывает все аспекты греческой культуры, от кулинарии до музыки и танцев.
Вы можете увидеть гречанку, напевающую народные мелодии на утреннем рынке, а вечером танцующую под электронную музыку под луной на Миконосе. Образование для них – важная ценность. Греция занимает одно из первых мест в Европе по количеству женщин, поступающих в университеты. Многие гречанки свободно говорят на 2 или 3 языках, успешно работают в науке, искусстве и политике, при этом умело совмещая общественную деятельность с крепкими семейными традициями. Они являются примером гармоничного сочетания профессионального успеха и личного счастья. Сегодня они спорят в парламенте, а вечером готовят ужин на 3 поколения. Как средиземноморский ветер, теплый, дерзкий и непредсказуемый, они могут сразить одним взглядом и исчезнуть, как мираж. Но если заслужить их доверие, вы найдете не только красоту, но и вдохновляющую спутницу. Хотите узнать, как завоевать сердце современной богини? Напишите цифру 8 в комментариях, и мы поделимся вечными греческими секретами. Номер 12. Самая долголетняя деревня мира на острове Икария. Есть места, известные долголетием, но только в Греции вы встретите людей, которые живут долго и без стресса. Никаких жестких диет, никакой йоги в 6 часов утра, никаких зеленых смузи и уж точно никакого подсчета калорий. На Икарии, тихом острове, вдали от туристических маршрутов, число людей, доживающих до 100 лет, в 10 раз превышает мировой показатель. Этот феномен привлекает внимание ученых и исследователей со всего мира, стремящихся разгадать секреты икарийского долголетия. Удивительно, но никто здесь специально не стремится к долголетию. Местные жители спят допоздно, медленно завтракают, ухаживают за садами, отдыхают после обеда, пьют вино на закате и танцуют под звездами на деревенских праздниках. Они не носят часы, не ведут календари и часто даже не знают, какой сегодня день недели. Жизнь течет, словно залитый солнцем полдень, неспешно и легко. Отсутствие стресса и наслаждение каждым моментом – вот что делает жизнь на Икарии такой особенной. Пища здесь проста до гениальности: чечевица, дикорастущая зелень, немного оливкового масла, может быть немного рыбы или козьего сыра и бокал домашнего красного вина. Но в этой деревенской диете полно клетчатки, антиоксидантов и, главное, связи между людьми. Важную роль в долголетии икарийцев играет также активный образ жизни и регулярные физические нагрузки. Каждая трапеза – это совместный ритуал, наполненный смехом и историями. А пожилые люди не уходят на пенсию, старость здесь не считается упадком. 97-летний человек может все еще сажать овощи, гулять каждый день и рассказывать сказки у камина. На Икарии старость не переживают, ее проживают с радостью. Здесь ценят мудрость и опыт старшего поколения, передавая его от сердца к сердцу. Номер 11. Жизнь в Афинах. Вы когда-нибудь смотрели из окна поезда и видели храм, которому 2000 лет, всего в нескольких метрах? В Афинах это обыденность. Греческая столица насчитывает более 1500 археологических объектов, органично вплетенных в жизнь современного мегаполиса. Это город, где древние руины и шумная ночная жизнь сосуществуют, создавая неповторимую атмосферу. Афины – это не просто город, это живая история, разворачивающаяся на ваших глазах. Начните утро с Парфенона, мирового символа демократии. Затем пообедайте в уютном кафе с видом на гору Ликавитос. Но не уезжайте до заката. Ночью Афины превращаются во что-то совершенно иное. Когда зажигаются фонари, районы Плака и Монастираки оживают. Маленькие бары, таверны, музыка с балконов и аромат жареного сувлаки зовут вас на улицу. Здесь вы можете насладиться не только историческими достопримечательностями, но и яркой ночной жизнью с ее неповторимым колоритом. Здесь вы выпьете пряного уза, услышите мелодии бузуки и, возможно, станете свидетелем спонтанного танца сиртаки, просто потому, что момент зовет. Нигде больше вы не проедете мимо храма Зевса на трамвае, а затем не окажетесь на крыше бара, где под звездами играет диджей мирового уровня. Представьте себе, вы потягиваете коктейль, глядя на колонны, освещенные луной, там, где более 2400 лет назад преподавал Сократ. В Афинах прошлое – это не история, а часть повседневности. Акрополь не просто стоит, он сияет, словно вечный сосед, охраняющий город каждую ночь.
Афинская ривьера с ее живописными пляжами и современными развлечениями является еще одной привлекательной чертой этого удивительного города. Номер 10. Кофе по-гречески. В Соединенных Штатах Америки кофе ассоциируется со спешкой, стакан на вынос в одной руке, письма в другой. А вот в Греции все наоборот. Здесь кофе – это искусство замедления. В Афинах или на Санторини одна чашка может длиться 3 или 4 часа. Представьте себе, вы сидите в маленьком кафе под древними оливами, ветерок играет в мощенных переулках, а в руке – фраппе. Этот пенистый холодный кофе появился случайно на ярмарке в 1957 году, когда бариста смешал растворимый кофе со льдом из-за отсутствия горячей воды. Сегодня это национальный символ. Кофе для греков – это не просто напиток, это часть их культуры и образа жизни. Никаких модных ингредиентов, просто пластиковый стакан, длинная трубочка и солнечное местечко, и греки проводят там часы. Никто не торопится, никаких очередей. Кофе в Греции – это социальный ритуал. Люди болтают, смеются, спорят о философии или просто молча сидят рядом. В деревенских кофейнях пожилые мужчины с седыми бородами все еще играют в шахматы и наблюдают за жизнью. Здесь можно почувствовать настоящий дух Греции и окунуться в ее неспешный ритм. И вот в чем прелесть, если грек приглашает вас на кофе, это не просто напиток, это приглашение к дружбе, теплый жест и путь в их спокойный, доброжелательный мир. Это возможность узнать больше о греческой культуре и завести новых друзей. Номер 9. Паспорт для собак. В греческих городах не удивляйтесь, если увидите собак, гуляющих без хозяев. Это не бездомные животные, а общинные псы, официально признанные с ошейниками, удостоверениями личности и полным набором ветеринарных документов, выданных местными властями. Это уникальная практика, демонстрирующая заботу греческого общества о животных. Они свободно разгуливают по району как любимые члены общества и относятся к ним скорее как к уважаемым горожанам, а не к животным. Эта связь с собаками уходит корнями в Древнюю Грецию, где псы символизировали верность, защиту и духовную связь. Греки всегда относились к животным с уважением и любовью, считая их частью своей семьи и общества. Одна из таких собак, Луканикос, стала национальным символом, когда присоединился к протестующим во время демонстрации 2011 года. Позже в его честь установили памятник в центре Афин. Даже сегодня греческое правительство выделяет средства на питание, медицинский уход и приюты для этих животных. Это свидетельствует о государственной поддержке и признании важности заботы о животных. В Греции собака на улице – это не брошенное существо, это защищенное, уважаемое и незабвенное живое существо. Здесь ценят и оберегают животных, создавая для них комфортные условия для жизни и обеспечивая им необходимую помощь. Номер 8. Суд над богами. Да, в Греции по-прежнему проходят судебные процессы, но не такие, как вы могли бы ожидать. В Салониках ученые и художники собираются, чтобы инсценировать древние судебные дела, оживляя процессы двухтысячелетней давности, например, над Сократом, Арестом или Медеей, и представляют их перед международной аудиторией. Это уникальное сочетание истории, искусства и права, привлекающее внимание зрителей и ученых со всего мира. Это не просто спектакли. Настоящие юристы, присяжные и античные костюмы помогают вернуть историю к жизни с речами на древнегреческом языке. Иногда современные приговоры отличаются от тех, что были в прошлом. Сократ, к примеру, однажды был оправдан в современной реконструкции. Это показывает, как меняются взгляды и ценности общества с течением времени и как можно по-новому взглянуть на исторические события. Сегодня такие мероприятия проходят даже на легендарном холме Ареопаг в Афинах и привлекают как академиков, так и любопытных путешественников. А что особенно удивительно, греческие адвокаты часто ссылаются на мифологию в своих речах. Один из них однажды сказал: «Мой подзащитный, как Прометей, приносит знания, но его не понимают». В Греции даже правосудие вне времени, а искусство повествования – неотъемлемая часть аргументации. Здесь право и культура переплетаются, создавая уникальную и захватывающую атмосферу. Номер 7. Вечное олимпийское пламя. В Греции есть огонь, который горит тысячелетиями,
и его никогда не зажигают зажигалкой. В деревне Олимпия, на родине античных Олимпийских игр, до сих пор проводится священный ритуал зажигания олимпийского огня исключительно с помощью солнечных лучей и бронзового вогнутого зеркала. Это древняя традиция, символизирующая связь с прошлым и величие Олимпийских игр. Никаких батареек, никакой техники, только солнце и глубокое почтение к традиции. Этот огонь символизирует не только спортивный дух, он воплощает душу Греции и хранится круглый год в храме Геры. Церемонию зажигания обязана проводить греческая женщина, играющая роль верховной жрицы. Ее выбирают за чистоту, она одета в белое и следует ритуалам, которым уже около 2700 лет. Это подчеркивает важность традиций и ритуалов в греческой культуре и их связь с древней историей. Хотя Олимпиада проходит один раз в 4 года, огонь в Олимпии не угасает никогда. Перед каждыми играми именно этот огонь начинает свое мировое путешествие, и зажечь его можно только в Олимпии. Если в день церемонии пасмурно, ее откладывают, нет солнца, нет огня, запасного варианта не предусмотрено. Это демонстрирует глубокое уважение к традициям и веру в силу природы. Номер 6. Самые известные туристические достопримечательности мира. Начните свое греческое путешествие с Санторини, острова, славящегося самым захватывающим закатом на планете. Это место, где каждый найдет что-то для себя, от потрясающих видов до богатой истории. Но этот идиллический остров с белыми домами, синими куполами церквей и прозрачным морем когда-то был центром древней цивилизации. Его узкие петляющие улочки специально строились, чтобы задерживать пиратов. Под этой красотой скрыта драматическая история. Извержение вулкана было столь мощным, что половина острова исчезла, оставив после себя загадочные пляжи с черным песком, напоминающие жженый кофе. Санторини – это не только красивое место, но и свидетель древних событий и трагедий. Следующая остановка – Акрополь в Афинах. Обязательная точка для любителей истории, признанная одним из величайших исторических чудес мира. Стоя на его вершине, словно слышишь отголоски древнейших сражений. А затем Крит, крупнейший остров Греции и дом дворца Кнос. Здесь встречаются культура, мифы, природа и морская красота. Крит – это место, где можно окунуться в древнюю мифологию, насладиться красивой природой и попробовать вкуснейшую местную кухню. Величественные горы, сказочные пляжи и древние руины окружают вас. А еще, как ни удивительно, критские оливки по вкусу не уступают лучшим сортам из Калифорнии. Греция – это поистине страна чудес, где каждый шаг, каждый вкус и каждый вид оставляют незабываемое впечатление. Здесь каждый найдет что-то для себя, от исторических достопримечательностей до красивых пляжей и вкусной еды. Номер 5. Потомки богов. В Греции общение – это не только слова, но и целое театральное представление. Греки очень эмоциональны и выразительны в общении, используя жесты и мимику для передачи своих чувств и мыслей. Один рассказ может сопровождаться выразительным движением бровей, жестом рукой или резким охи, что явно означает «ты серьезно?» и «будьте внимательны». Кивок может означать «нет», а покачивание головой «да». Многие туристы, не зная этого, случайно соглашались, например, на покупку 2 рубашек, не произнеся ни слова, поэтому важно быть внимательным к невербальным сигналам при общении с греками. Греки с гордостью носят свою историю, упоминая ее каждые 15 минут, и делают это так обаятельно, что вы невольно начинаете кивать, улыбаться и задаваться вопросом: а вдруг вы тоже потомок Платона? Греки очень гордятся своей историей и культурой и любят делиться ею с другими. Зайдите в греческую деревню в 2 часа дня, и вы увидите закрытые двери, тишину на улицах, даже кошки исчезают. Это священная традиция – сиеста. И это не просто дневной сон, а настоящий культурный ритуал. Шумите в это время, и вам об этом напомнят. Даже в стране, где туризм приносит почти треть доходов, повседневная жизнь замирает ради отдыха. Ведь в Греции жить хорошо значит отдыхать хорошо. Греки ценят отдых и умеют наслаждаться жизнью, не перегружая себя работой и заботами. Номер 4. Гений, запечатленный в камне.
Как одна из колыбелей западной цивилизации, Греция – это живой музей. Каждая каменная колонна, арка и ступень шепчут духом утраченные эпохи. Древнегреческая архитектура поражает своим величием и красотой, до сих пор вдохновляя архитекторов и дизайнеров со всего мира. Еще тысячи лет назад, задолго до чертежей и лазерных уровней, греки строили архитектурные шедевры, которые до сих пор озадачивают современных инженеров. Но вот в чем секрет: их гениальность не в точности, а в иллюзии. В Парфеноне, к примеру, нет ни одной по-настоящему прямой линии, колонны слегка выпуклые, а ступени изгибаются вверх. Все это задумано, чтобы компенсировать искажение человеческого зрения. Результат, если смотреть снизу, сооружение кажется идеально ровным и гармоничным, безмолвный фокус для глаз, словно волшебство. Это демонстрирует глубокое понимание греками оптики и их умение создавать визуальные эффекты. Совсем рядом возвышается Эрехтейон, где колонны заменены знаменитыми кариатидами, 6 девушками, вырезанными из камня с такой точностью, что их платья и косы кажутся движущимися на ветру. И если вы думаете, что это удивительно, греки изобрели автоматические двери более 2000 лет назад, без сенсоров, без электричества. Хотите узнать, как им это удалось? Напишите в комментариях цифру 3, и мы раскроем секреты этих архитектурных чудес. Древнегреческие инженеры были настоящими гениями, создававшими удивительные механизмы и устройства, опережавшие свое время. Номер 3. Фестивальная культура с историей в 5000 лет. Греция – родина одной из самых ярких и порой самых причудливых фестивальных культур Европы. Греческие фестивали – это яркие и красочные события, отражающие богатую историю и культуру страны. Здесь проходит более 120 религиозных праздников каждый год. Если в большинстве стран главный акцент делают на Рождество, то в Греции самой священной датой считается Пасха, и она не похожа ни на что, что вы видели раньше. Пасхальные традиции в Греции очень самобытны и отличаются от других стран, придавая этому празднику особое значение и духовность. И это только начало. Каждого февраля город Патры превращается в столицу европейского карнавала. В течение 3 недель сотни тысяч людей в сверкающих костюмах танцуют на улицах, а парады, фейерверки и сожжение гигантского чучела в форме краба символизируют прощание с зимой и встречу весны. Это яркое и веселое событие привлекает туристов со всего мира, желающих окунуться в атмосферу праздника и веселья. В северных деревнях, таких как Агия Элени и Лангадас, местные жители исполняют древний обряд анастенария. Они босиком проходят по раскаленным углям, окруженные фольклорной музыкой и светом свечей. Считается, что это очищает душу и приближает человека к божественному, а это лишь одна из множества завораживающих традиций страны с более чем 5000-летней историей. Хотите узнать о других фестивалях, звучащих как миф? Напишите 5 в комментариях, и мы откроем перед вами живую мифологию Греции. Греческие фестивали – это уникальная возможность познакомиться с культурой и традициями страны и получить незабываемые впечатления. Номер 2. Колыбель средиземноморской кухни. Вы начнете с теплого хрустящего хлеба, обмакивая его в дзадзики, прохладный йогуртовый соус с чесноком, затем свежий греческий салат с фетой, оливковым маслом и сочными овощами. А дальше шипящие шашлыки, утешительный куриный суп с лимоном и золотистая выпечка, пропитанная медом. Греческая кухня – это настоящий рай для гурманов, предлагающий разнообразие вкусных и полезных блюд. И как только вы подумаете, что насытились, еды станет еще больше. Греческая трапеза нередко длится от 3 до 4 часов, не потому что едят медленно, а потому что за столом делятся историями, шутками и передают семейные традиции. Греческая трапеза – это не просто еда, это социальное событие, объединяющее людей и создающее теплую и дружескую атмосферу. В центре всего оливковое масло, жидкое золото Греции. Более 70% земли здесь занято оливковыми рощами, и Греция – один из мировых лидеров по производству масла. Несколько капель на помидоры, огурцы и маслины, и каждый укус становится легким и чистым на вкус. Оливковое масло – это не только важный ингредиент греческой кухни, но и символ здоровья и долголетия.
Считаете, что греческая еда – это только морепродукты и салаты? Вот. Попробуйте клефтика, баранину, томленую в земле с ароматными травами – это блюдо удивит гурмана. Отказаться от угощения в греческом доме – все равно, что отказать самому Зевсу. А если съедите все до конца, будьте уверены, в следующий раз порции удвоятся. Греки очень гостеприимны и любят угощать своих гостей вкусной едой и напитками. Номер 1. Стоимость жизни. Если вы задумываетесь о переезде, Греция может удивить вас доступностью повседневной жизни. В сравнении с большинством стран Европы, расходы здесь приятно умеренные, особенно если вам по душе жизнь, полная культуры, истории и легкости. Греция предлагает высокое качество жизни по доступной цене, что делает ее привлекательной для переезда и проживания. Квартира в центре Афин обойдется от 400 до 600 долларов в месяц, а в спокойных городках и на островах еще дешевле. Коммунальные услуги, включая электричество, воду и интернет, в среднем составляют около 100 долларов в месяц, что упрощает планирование бюджета. Легкий перекус стоит примерно 10 долларов, а полноценный ужин от 20 до 30 долларов. Цены на продукты и услуги в Греции вполне доступны, что позволяет комфортно жить даже при ограниченном бюджете. Любите спорт и развлечения? Абонемент в спортзал, вечер кино или участие в местных мероприятиях обойдутся от 50 до 100 долларов в месяц. В целом, комфортная жизнь в Греции возможна при бюджете от 1000 до 2000 долларов в месяц, в зависимости от ваших привычек. Это делает Грецию привлекательной для людей с разным уровнем дохода, желающих насладиться жизнью в красивой и культурной стране. Греция – это не просто направление для отдыха, это образ жизни, сочетающий природную красоту, историческое величие и современный комфорт. Мы рассказали вам о 15 удивительных фактах об этой невероятной стране. Надеемся, эта информация поможет вам лучше понять Грецию и принять взвешенное решение о поездке или переезде. Спасибо, что прошли с нами это незабываемое путешествие по Греции. Надеюсь, вам понравилось сегодняшнее видео. Если да, не забудьте нажать кнопку «Мне нравится» и подписаться на канал, чтобы не пропустить новые захватывающие видео. Ваша поддержка помогает нам продолжать создавать еще более интересный контент. Обязательно посмотрите следующее видео, которое появится на экране, уверен, оно вам понравится. Не забудьте оставить комментарий, какую страну вы хотели бы, чтобы мы исследовали в следующий раз. Мне огромное спасибо за просмотр и до встречи в следующем видео.